Ребенок дышит ртом – это нормально. Если ребенок постоянно дышит ртом, это не привычка. Чаще всего причина – это заложенный нос, увеличенные аденоиды или хроническое воспаление. Когда ребенок дышит ртом, он получает меньше очищенного согретого воздуха. Ночью появляется храп, сон становится поверхностным. Днем усталость, рассеянность, частые простуды. И самое важное, длительное ротовое дыхание может влиять на формирование прикуса и лица. Если вы замечаете, что ребенок часто дышит ртом или храпит, стоит показать его лор-врачу. Своевременная диагностика предотвращает появление серьезных проблем.